Сьогодні винагали на велике свято, сьогодні місто визначає свою 754-ту річницю як міста. І завдяки цього свята захочено, в гості запрошуємо послане вітання київського динамо. людей, полісті відомих на цілий світ. І заводи цього проводимо прес-конференцію для засоби масової інформації. Сьогодні на нашій прес-конференції присутні. Мабуть, все помнят, кто Лодвер, Лутян, Семнократный чемпион Лидянского Союза, заслуженный мастер спорта, тоже очень долго это можно караковывать. Ну, представника Геноградовщины Киевского Динамо Василий Рац. Володимир Бессонов, Всі вже прекрасно читали пам'ятаєте, це прізвище цього на І представник під своє влади Василь Васильович. Я, ну що ж, мабуть, розпочнемо референдуш. У нас не хотіли просто, щоб ви сказали кілька слів про Федерацію ветеранів про цих людей, які закінчивши футбол, не порвалися. На сьогодні вони приїжджають у міста е, нашої країни для того, щоб люди побачили їх сьогодні. Спасибо. Через стільки то років, які вже вони закінчили далекий активний футбол, але з футболом не порвали, і вони залишаються в футболі і... до сьогоднішнього дня. Володимир Хайдович, друзі мої, дуже приємно з вами зустрітися і як ну, на правах старшого, вже да, не загалом місяць 70. Здесь сидят молодежь. А, плюс еще возглавляет нашу организацию, ветераны футбольного клуба «Динамо Киев». И мне очень приятно здесь находиться. Всему нашему коллективу, не только мне, мы благодарны организаторам, будем этого праздника. Собственно говоря, праздник у нас традиционный и животный, Вы отмечаете этот праздник. Ну и огромное спасибо, кто организовал этот матч. Для нас очень приятно, для ветеранов это особенно. Приятно, потому как мы с удовольствием принимаем участие в этих мероприятиях, потому как, во-первых, ты выходишь на футбольный поле, ты встречаешься с мячом, ты встречаешься с апи. Ну и, конечно, болельщики, которые помнят, им огромное спасибо за то, что они действительно нас помнят. Конечно, после таких матчей, как вчера. Особенно наш праздник, матч-футболка, который, так сказать, оставил не самое приятное впечатление. Но это футбол, никуда от этого не денемся, поэтому мы находимся на этой земле, на земле Закарпатского региона, Винограда, Виноградского района, город Миноград, значит, который вырастила таких классных футболистов, да и хороших ребят. Да. Михаил Кламар. А, а, а да, вот, за край он вообще воспитал огромное да, количество хороших футболистов, без которых я даже не представляю, собственно говоря, киевскую динамо, которая возрождалась, родившаяся тогда, в 27-м году, следующего 10-го века, отмечает футбольный клуб Монаки значит, и огромную лепту внесли футболисты за футболского лига. Это огромная благодарность от нас всех. Царства Небесного, того нет, мы всех помним. Ну и хотелось бы, чтобы сегодняшний праздник он удался на славу. Спасибо Василь Карлович Рац, вихованець саме данорадівського футболу. Він сьогодні вийде, як і 30 років тому в футболці Київського Динамо. Середній призер Чемпіонату Європи, тобто учасник чемпіонату світу, прекрасний виступ, ми пам'ятаємо 84-й рік, срібний предель 88-го року чемпіонату Європи. Василь Карлович, ви сьогодні багато часу, перебуваєте вдома на Закарпатті. Якщо для вас ці зустрічі з товаришами, з якими ви приходили багато-багато років на, на футбольне поле, коли сьогодні роляють футболки з коданням, разом з цим виходить Ну, Останні декілька років я більше часу перебуваю в Україні, в частності в Києві і в Закарпатті. В Закарпатті, не знаю, чому, може, це вже з возрастом, може просто... Якось по іншому переціню життя, але мене дуже тягне за гарматію. Я дуже люблю їздити машиною, коли через перевали траса чоп київ чи Київчок, і кожен раз бачу цю красу, цю природу і завжди своя краса. Любий період року дуже красива, і люди зовсім інші як я в Угорщині, я 25 років там прожив, рідко приїжджав, і тому я е, думаю, більше часу знаходитися в Україні і більше, ще більше в Закарпатті, тому що цей край виноградівський, я їздив останні ці роки, віздив багато, багато е, сіл, міст України. В частности і в Закарпатській області, я можу сказати, і мої друзі теж, хто бували, що Виноградова це саме прогресивне місце. Це закладне місце, таке місце, яке мають стрілити всі наші місця для того, щоб, щоб Україна була такою, якою має бути. Цей матч для мене дуже важний. Я перший раз граю за ветеранів іменно тут в цьому. Цьому стадіоні колись я років 35 чи не пам'ятаю. Грав матчі, коли мені було 12-14 років з хлопцем, я регулярно граю, тому що з лютого місяця Федерація футболу України офіційно представила збірну ветеранів України. Ми теж їздимо з Різні точки України в зону АТО часто граємо з хлопцями, які приїжджають з війни, грають, ми з ними спілкуємося і те, що розказують для них, це ми граємо футбол, ми не можемо воювати. Вони воюють, вони не можуть грати в футбол, так як ми як говорять ці хлопці, що вони дуже раді, коли ми виходимо на футбольне поле. вони... Грають проти нас, проти тих, яких тільки потім побачили, фотографії, авторафи. Це дуже приємно, тому що ми робимо хороше діло. і, Я говорю, що після цих матчів хлопці залишаються на декілька-декілька днів. І думаю, що е виноградові хтось в своєму празник, день, день міста. Не знаю, думаю, що перший раз це Київ» ветерани приїхали. Я думаю, що боліники. Тих е, хлопців, яких тільки по е, вони побачать, вживу. Трошки е, роки пройшли, але все рівно пам'ять. І мені е, е, Іван Матрунич питав від мене вчора, якщо прийдуть, можна буде там після где? Може сфотографувати ще фотографію, як, звісно, можна. Буває, що ми на матчі йдемо після гри пів години заходимо, щоб зайти в роздівалку, тому що і діти, і дорослі, і бабусі, і, і дідусь всі перед тим, вони, вони раді, щоб ми приїхали, а для нас це радість людям добре робити. Ми коли грали у футбол, ті часи, теж 80-х, ми грали для людей, тому що. Ми чувствовали, бачили, як вони раді ми перемагали. Зараз дуже важке, важкий стан Україні. і тому я теж розочарований збірною України, тому що хлопці, навіть якщо вони не пройшли б далі, ну вони мали викластись на 100%, тому що люди мільйонна аудиторія. Ті люди, які воюють, вони дивились, вони чекали від збірної нашої ігри. Вони не показали. Це дуже сумно, тому що такі країни, як, як Ісландія, як Албанія, як Хорват, любі ці команди Ірландія той дух показували, вони раді того національні. Тому ми приїжджаємо із задоволенням. Всі регіони приїжджаємо, тому що приносити в цей час людям приємні. Часи це дуже-дуже І Тому я хотів привітати місто з цим праздником, побажати здоров'я і, і щоб чим скоріше війна закінчилася, щоб і закарпаття в Україні чим скоріше процвітало. Родина Престова, колись метр з українського тренерського складуща радянського. Валерий Лобановский, и он привозил всегда перед постанком на чемпионате Радянского Союза, где на Киеве, на несколько дней в Закарпатте, в Кушаде на несколько дней. Для Гинца сказал, ну я такой для фарма. Вы приезжали тогда в складе моей славянной команды, какие впечатления у вас взяли, за остались в Закарпатте, и еще задолго вы приезжаете снова в наш край. Очень. Я бы необычные по вкусу вообще по приему. Я хочу поблагодарить. Я первый раз на этом стадионе играл в 1974 году. Вот на этом? Да, в 1974 году сборная юношеская базировалась в Лужи, ну естественно мы играли в Хуст, Береве, Мухачи. На этом стадионе в 1974 году еще не было. Я думаю, что это она по массовый пуск уже за все. А вы будет? После этого я взял кисть сюда сразу в Киевский А Я хочу поблагодарить и принести в те, которые пригласили нас на этот праздник. Благодарю нашего вашего города. Я знаю, что здесь прекрасные люди прекрасный город, который мы успели посмотреть там чуть-чуть. Ну а природа и все остальное, конечно, конечно. Мы часто были здесь, мы уже Ужгороде базировались, сборы проводили. Но хотелось бы пожелать и людям, и своему процветания, здоровья, счастья, радости, успехов ну, естественно, и мира. Все всей вашей энергии. Вася говорит, ему здесь нравится, как он едет на машине, природа. Конечно, Вася. Ну... По Киеву попробуй проехать. Машина тоже. Природы вырывать, да. Он как вырвется из Киева. Когда я въезжаю уже в город, меня уже трясет. да. Короче, когда ты еще не играл, когда мы ездили там, две машины едет по Киеву, по Крещатку. И все знают друг да? да, кто едет. Мунтян или не бит, там. И троллейбус. Мунтян, 007. А Сапоников, да, едет на Чайке, его... Что за машина? Там машина, как Без где это правительство такое, зеленый свет везде. Но он приехал на следующий день, ему приходит звонок в квартиру, говорит, будьте добры, вы можете завтра набирать из страха. я добав... машину, машину. Я, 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 я машину". добавлю, сам проехал и сняли охрану. А Через 10 минут Чербицкий едет, да, да. а потом никого нет. Так же у вас ти правда прав. по таким містам. Я думаю, Ілья посадив це по машину. Сьогодні, сьогодні місто Минограду залітало 11 заслужених майстрів спорту. Відповідня майстер спорту міжнародного класу, майстер спорту. Василь Сергійович, як вам вдалося залучити в ці гради українського футболу, радянського футболу, сьогодні ви вирішити містечко на думаю, це, я хочу всіх привітати гравців Київського «Динамо» Дінаму, Виноградові. Повинен сказати, що зустрівшись з Володимиром Федоровичем, зразу ми почали згадувати. Володимир Федорович вже теж був Виноградові, вже у якості тренера перед виїздом на роботу за кордон, виступав перед е, у промкомбінаті болівальниками, Василь, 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 Василь Карлович, його не треба представляти, і казався, і е, безсонов теж був. Тобто Всі тут свої, щось свої. нового Всі немає. Всі розпочинали шлях у футбол через виноградів. І ми раді знову вас <с бачити. Трошки ми постаріли, а так все нормально. Тому я знову таки радий всіх вітати вас у виноградові. Надіємося, що сьогоднішній футбол це буде дійсно святом футболу. Яким чином? Це завдяки і депутату обласної ради, який у нас активно підтримує футбол володимир поряд, це і голова федерації футболу Закарпаття Іван Петрович Дуран, це і безперечно народний депутат, віце-президент голови Федерації футболу України Михайло Іванович Ланьо. Це завдяки їм. Спільними зусиллями і з доброї волі гравців київського динамо. Ми сьогодні маємо можливість зустрітись, поспілкуватись. І я думаю, що футбольне свято, яке сьогодні повинно відбутись, Дякую. Побажаємо я думаю, нашого. Якщо, якщо є запитання, будь ласка, ви можете задати. Є, Удастись. Є. Удастись. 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 Олександр Флот, шанувальник футболу, шанувальник «Динамо» Києва. Перш за все я би хотів привітати вас, як казав Василь Васильович, зі святом. Але в нас сьогодні в місті Виноградові три не свята. Перше свято це християнське, Богородиця, друге свято, свято то День міста. І третє свято то, яке створили ви. Завдяки вам. У нас третє свято сьогодні футболі. У мене є одне запитання. З однієї сторони дуже просте, а з іншої сторони дуже важливе і боляче. Чому настільки відрізняється футбол Динамо Києва 86-х років, 80-х років, 97 х і футболом тим, яким зараз показує Динамо? Чому така різниця? Чому нема таких досягнень, таких результатів, таких ігор, як були при вас, коли ви грали в 80-ті роки, 90-ті роки? Чому так? Закарпатський Карпатський Нема, да? их не Их не воспитываем. Валерия Васильевича Ломановского нема. Это тоже это это самое. главное. Ивановича у него нет. Да, тут, Вы Вы, знаете, знаете, тут это... одной, одной и... причины. Особенно самая главная причина меняется: да. телефоны, компьютер, фотографии. На мой взгляд, еще вот Дети содлавают мы, мы уже. Мы отошли от принципов, которые были заложены Олегом Васильевичем российском Если мы работали, как говорится, в этом направлении, потому что у нас очень большой разрыв произошел с появлением Мазаи Маза. Мы отошли от этих, как говорится, понимаете, принципов. Свои традиции, работа, направления. Все оно было, как бы говорится. И вдруг раз, все. И поэтому здесь есть, ну это моя она может быть, может отличаться ответить. Ну и потом направление, которое сейчас дается, вот, да, это направление испанское направление. Там, еще, это тренировочный процесс, это программа составления как-то продумываться. Ну и, конечно, плюс комплектация. Квалификация футболистов. Вы сами видите, мы сами видим, что я даже не могу себе представить, как бы сегодня команда играла бы, если бы чемпионат Союза был. Если бы команда играла, как на каком месте они или в какой виде? Еще месяц, а ну да, ну если взять, я могу делить, я могу Кайра, Минск, Зини, я не беру московский подкорот. Это надо эти пройти сначала. Ну поэтому здесь, ну и конечно, Володя Лисомов. действительно, сегодня время такое, что по самому, ну где? Раньше вы посмотрите, сколько из вашего региона к да? нам было. А, а, куда делся футбол э, уже Закарпат? А в Эрла, да, да, да. Все на реке как, на э, как они? Не, не как они ар называют. Да, а да, Но это же бред. При... давайте своих воспитать, может быть, вот с этого. Вот с Винограда, вот это есть команда, вот Иванов вот, говорил, а, а, есть. Пацаны молодые, молодые а, возвратить да, да, вот это направление. Да, Рожден? <laughs> Видай да, плохо, но может быть пойдет. Можно... Ну нет ничего такого цемента, чем свои кадры, которые да, здесь вырастают. Это то, что раньше было, когда говьярложгород в 70-е годы, вторая лея была. Тогда стадион Авангард полный был. Там да, другое время было. Понятно. Но все равно настолько изменилось время. И всегда говорят, я с одной стороны э -э рад, что банкротом стало вербом. Почему? Потому что, может быть, начнется что-то, что должно было начаться. Подобно. Может быть, это и я был бы больше рад, если бы это произошло, может быть, 10 лет назад, потому что тогда можно было. Я не думаю, что э -э, в Закарпатьях э -э -э нет людей, богатых, которые любят футбол которые могут инвестировать, собраться. Инвестировать. И моя мечта, я думаю, что э, она все равно сбудется. Буду я э, в этом задействовать не буду. Э, чтобы э, в каком-то городе, может быть, это виноградом начнется, хоть Ужгород это центр Карпатия, Вторая лига, не нужно первую, не нужно большую лигу, премьер-лигу. Вторая лига, и чтобы только свои закарпатцы играли. Так как атлетика Бенбаума, десятилетие баски, они не для того своих, потому что они ненавидят испанцев, других национальностей, нет, потому что у них, у них есть свои, те, которые выходят, и они отдаются полностью. Они за свою, за, за, свою национальность, за свой бас, они а тут в Сакарпанте очень много. И то, что всегда говорили в Аверне, уже нету, нету никого. нету, сейчас, по моей информации, 12-14-летних ребят уже за пределы границы Венгрии уже выше 100 детей, которых уже некоторые играют за юношескую сборную в Венгрии, потому что получили гражданство. Какой у нас футбол, какая перспектива? Сейчас неудачно сборная выступила. Нужно менять команду, нужно по идее 80% выгонять и собирать Ну, кого возьмешь? Все равно нужно строить команду. Кого возьмешь? Если нет своих, если те, которым мы сейчас 14, он за сборную в Венгрии будет играть в нашей школе, Через два года, через три может за национальную, а кто будет у нас? Это? Почему нельзя здесь сделать я, вот, вторую лигу? Я уверен, что э, э, со всех городов Закарпатья, потому что родственник, тот мой вот этот, внук, кто будет приходить, полные стадионы будут. Ну, то, что я вижу, винограды э, начинается работа, построили хорошо здесь трибуны обновили здесь раздевалки, я слышал, что трибуны с двух сторон будут. Я смотрел игру где-то полтора месяца назад, когда с Ужгранами играли. Я пришел на этот матч, полный трибун, я удовольствие получил от этой игры. И я могу представить, что люди, которые приходят, для них праздник, и они ждут, как раньше ждали, когда будут воскресенье когда будут тур, чтобы посмотреть я включаю премьер лигу и не смотрю матчи. Я иногда Динамо смотрю, потому что журналисты звонят, спрашивают, ну что там как. И то иногда я смотрю. Я лучше включу премьер лигу испанский чемпионат, где удовольствие получаю. Люди выходят и на Динамо почему? Потому что я спрашиваю, ну потому что привык, я предан Динамо, и вот я хожу. Дети ходят, потому что мой отец ходил, дед ходил. Вот только из-за этого, из-за того, чтобы получать удовольствие. А в Закарпате ⁇ Край ⁇ я уверен в том, что есть талантливые, нужно заниматься, нужно собрать команду второй лиги, полной трибуны. И так в каждом городе нужно, чтобы были команды, потому что и, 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 и тогда пополнение и сборной будет. Поэтому я уверен в том, что есть таланты, нужно, я рад, что общаясь э -э, с уководством, с в они на хорошем пути. Если она так будет вот, дальше продолжаться, я слышал, что вроде в проекте пластмасс, стадион, хотят там искусственно поле сделать, где э, последние годы цирк привозили, чтобы какие-то бизнес, какие-то деньги зарабатывать. А детям негде нет, в нет, США тренироваться. Когда я в США был там тренировался, еще поля были нормальные. Нет, ну, как может э, ребенок технику, тактику, если ничего не может. В Исландии почему? Сейчас они выступили удачно. Мы в те времена, в 80-е годы, когда играли чемпионат, борочный чемпионат мира два раза со сборной Исландии, э, о, помнишь, да. мы ничего сыграли в Рейкле, и в Москве ничего. Они приходили, нам говорили, любители, они с работы, кто электрик, кто инженер, кто врач, кто то приходили, Мы но они времени не было, ничего не было. Мы тренировались там, ветер такой, что продувал, мы одевались, холодно было. Они выходили, для своей страны они отдавали. Мы не чувствуем и там, и здесь. Сейчас на Европе. что Почему так Исландия? Потому что лет 15 тому назад государство, программа обеспечить, поля строить поля нужно везде, чтобы дети на хороших полях. Потому что если австриец, немец или другой на хороших полях, то как мы можем, мы можем с ними соревноваться? Это сложно. Поэтому вот это тоже нужно делать. Почему сборная Венгрии? Я очень рад, что сборная Венгрии сейчас э, э, достойно выступила на Евро. После 1986 -го года, когда был полностью э, э, разрушен венгерский футбол, и с тех пор они до этого года все вниз-вниз вниз пошли. Э, Пример Орбан любит футбол, благодаря ему строят стадионы. Много критиков, много критикуют, почему беднота, экономика Венгрии, все равно делает. Потому что через футбол это и государство. Экономика будет податься. Сейчас строят поля, академии заставляют. И сейчас мы, я думаю, что если они так будут, и второй шаг, потому что недавно был, мы, игра, мы открывали стадион в Котлане, это 60 километров Будапешта. Там государство поддерживает, финансирует клубы первой и второй лиги. Открыли стадион искусственный, большой, и там они еще программу у них, они еще будут развивать академия, своя, хотят воспитывать. И поэтому, если так будет, и плюс, кроме этого, я еще говорю, если они еще будут тренировать западных, которые менталитет будут, тогда... Это в быстрее раздеваться надо, а то это будет говорить и говорить. Красиво говорить. Что, Красиво говорит. Я разумею. Я розумію, Василь Карловича його тривогу Закарпатського походу, тому що я просто поправлю Василь Карловича, сьогодні поруч кордону невеличке селищно військової пункту у Горщині На сьогоднішній день навчається 150 закарпатських дітей від 9 до 16 років. 150. Я не говорю про тебе це на кадемію, радянського демонів, кому так теж. До мене на турнір приїжджала команда з Венерії. Якщо Якщо ми цю ситуацію не а справді, справи були плані, як казав Осінкаріч. Бо я дуже добре знаю, я грав той період у Говерні, тоді коли зйоми були забиті Що я м'яком. Вибачте, будь ласка, що потім і бачите після гри, тоді треба передягатися, бачите, зараз.